Дорогие друзья, происходит очевидное и невероятное. Моя жизнь превратилась в прийти после работы, лечь спать. Я забросил спорт. Я не занимался спортом уже дня 5-4. Я этот, скажите, я скажу, стал пить больше кофе, стал пить Кока-Колу, Два раза точно на этой неделе было э, Самое главное У меня начинает уже кружиться голова На 50 й день Беспрерывного работа, працювания У меня уже шарики Поехали за ролики Видеоролики Ладно, я шучу, конечно знаете ли. Так, смотри, еще я купил. <laughs> Никогда таким не занимался, но, ребята, это овсяная хуй. <laughs> как будто пьешь овсянку. Ну, короче, такая прикольная тема, если честно. Цвет, конечно, прям вообще поменялся. Ты шо, ты шо? Это, скажите мне, я скажу, а палочка деревянная, все по классике. Знаете, что я вам скажу? Вот еще этот. Семечка. Никогда не думал, что после работы на 50-й день расслабление и удовлетворение мне принесут семечки. Кофе, просто блядь. и просто просто просмотр старого сериала "Универ". Только чш, это очень плохо, так не надо делать. Сериалы эти старые смотреть опасно. А, объясняю, почему купил молоко, ребята. Спокойно, понимаю. Овсяное, что-то, что-то, что-то с чем-то. Но предыстория когда-то я был, жил на ВДНХ, выставка достояния народного хозяйства, я знаю, как это расшифровывается. Там была кофейня, и где-то мне взбрело в голову, ну, попробовать что-то этакое, ну, реально, этакое. Ну, потому что каждый день пьешь капучино, латте, и тут, а там было с мигдальным, с, с овсяным, что-то третье, по-моему, есть, да, кокосовое, банановое. Я такой, типа, ну давайте совсем. Ну просто предчувствие было, что это может быть вкусно. 100 гривен, 100 гривен заплатил, 100 гривен. Попробовал, понравилось. Ну тогда я заплатил 100 за один стакан 0. Время закончилось. И, короче, э, за 100 гривен э, взял, попробовал, понравилось. 100 гривен, повторяю. Я никогда в жизни кофе не брал за 100 гривен. Я не просто так повторяю. Я никогда просто так не повторяю. Это 100 гривен тогда, еще год назад. Даже больше. Года полтора назад. Короче, а тут литр за по скидке с 69 на 59. Могу ошибаться в гривнах. Там двух, трех, четырех. Ну, вот такие дела. Ну, и плюс у меня новая чашечка. Ну, блин, ну грех эту чашку не опробовать. Под такую чашку только это молоко и подходит. Давайте. Всем папа. Я пошел смотреть шнягу шняжную. Боже, что? На чем я вырос, блядь? На что меня подсадили? Я сегодня Виталий. Я Виталий. <laughs> парарай, парарай, мир с первыми днями идущим. Уже слабо людей нет. Мир с первыми днями идущим вообще просто, ну зачем? Просто чтобы вам взяла музыкальную нет, друзья, а я не плачу. У меня просто вода в организме застоялась. Так, трываю уже хуй, узнаю, какие рабочий день подряд где-то 52 наверное вот что-то типа такого я иду за Укрэнерго кто не в курсе Укрэнерго это кофе Эх, давайте всем вдалого о вдалого кстати звучит неплохо потому что хорошего дня немножко не в контексте а вот вдалого дня нормально звучит всем вдалого дня получится не получится то, что вы подумали, это был телячий язык. Он ко мне судьбой, его ко мне привело. Чтобы вы понимали, мне на работе дали телячий язык, который и так продается, в принципе, слава богу. И знаете, сколько я его себе Я Его себе стоил, себе, стоил себе 145 гривен, бля. Я, сука, сэкономил, сука, 145 гривен за то, что мне застался на обед этот кусочек телячего языка что я вам скажу по поводу вкуса я вам скажу то что я и так думал то что я и так догадывался ребята я знал что он вкусный я попробовал его и он оказался вкусным доверять себе я вот увидел телячий язык я почувствовал что это может быть вкусно я поел телячий язык и я понял то что я почувствовал вот так вот Це золотая жила. Так, ну що я вам скажу, шановне моє товариство, товариство українців <гум> в Україні поза її межами. Е, можливо, хтось з Марсу дивиться. Не знаю. Що вам скажу? Давайте зараз разом порахуємо. Якщо виходить 18 число, сьогодні 13. Десь 55 й день, 55-56. й й я там трошки трішки менше, більше, туди-сюди. Я потім точно скажу, але так, щоб ну, ніхто не любить точність. нужно все время плюс-мінус. 55-й, 56-й день безпреривного роботу працювання. Ми досі здоровенькі були, здоровенькі будемо з вами. О, так що давайте. Укренерго американського виробника. И вперед. На працюю в на безбожник.